Всем день добрый. Снимаю для форума Чайна Мото. И у меня возникла вот такая вот проблема. Сейчас, думаю, все услышат. У меня заскрипела вилка. Ну, точнее, как заскрипела. Вот я сейчас бился часа... Сигареты упали. Я сейчас бился часа 2. Не мог никак сообразить, что тут случилось. Вы, блядь, мне никто не поверите. Но кто-нибудь по-любому столкнулся с этой проблемой. Я вас уверяю, гениальная просто. Вот. И не скрипит, блин. 2 часа я мучился. Пытался понять, откуда вся херня. Вроде масло в вилке есть, и с вилкой все нормально, и не течет, но, блин, что-то там скрипит. Меня уже страхи посетили, думал вилку разбирать. Перья перебирать ей. Твою мать, блин.